Здорово, пацаны. Сегодня к нам попал, к нашему мотористу Роману, попал автомобиль Volkswagen B6 2.0 FSI с проблемой нету тяги и проваливается тяга и тому подобное. При подключении компьютера увидели ошибку несоответствия топлива по датчику и несоответствие топлива, давления, то, что выдает блок управления, как-то так, короче говоря. Блок выдает одно, датчик показывает другое, то есть нет давления. Дальше что у нас было? Дальше тарахтел, был звук небольшой из ТНВД и решили скрыть, правильно? Да, заказали насосик, потому что заказали. на 90% было понятно, что что-то с ТНВД. Насос наш такой новый, старый, сейчас покажем. При вскрытии Вот что нам показало вскрытие. Мы обнаружили следующее. Вот этот шток, он обломанный. В результате потом он качал, как вы поняли, не очень. Результат у нас такой деятельности. Блин, отсвечивает. Сейчас. Эх. Короче говоря, тут четко видно яма. Здесь именно канавку вырезала в распредвале. Теперь ждем. Насос есть, ждем новый распредвал. Зараза не дешевый. Ждем несколько дней. Короче говоря, не запускайте, если слышите какой-то звук подозрительный в ТНВД, находится вот здесь. Лучше снимите прокладку, на прокладку попадите один раз вот здесь, которая стоит, и проверьте, убедитесь, что там все хорошо. Лучше насос поменять, чем потом менять коленвал. Все, пока, ребята.